здоровому в духовном и физическом отношении человеку э, на самом деле неприятно, а порой даже страшно приезжать в Европу. Такое количество разного рода извращений там расплодилось. Таны уже. Страшно, кажется, видевать Европу, а чего ж те Сами патриоты час від часу вырынают зна и летят летять відпочивати. або в Европу, або в страны НАТО. Погодите, а? продолжают поступать вопросы про личного дела Норкина А.В. Ну, давай, давай. Телезрители интересуются, а вот какая же ты все-таки а а, Иван Сергеевич хорошая личность? Пассионария вот эта вот. Да, да, да. да, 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 да почему Андрей Владимирович, вы позволили себе отправиться в страну НАТО? Потому что я исхожу и из того, НАТО. что Турция у нас не входит в список недружественных стран. стран. Она страна НАТО, да, это правда. Но и у нас же, наверное, невозможно сейчас я... найти страну, которая нас поддерживает однозначно. Вы меня поймите правильно, не обижайтесь, пожалуйста, но у нас даже Белоруссия, которая mm -hmm. входит в союзные государства, насколько я помню, Крым. Курорты КНДР открыли свои двери для россиян. Да? Да. Ну хорошо. хорошо. Я и потом был Давайте В Северной Корее, мы... Мы... да. Но ну, в Северную Корею еще нет. пока только в этом году можно быть. И потом до Северной Кореи все-таки далековато лететь, а, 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 а мне надо. надо, надо, надо делать. Делать. Значит, так, я хочу вам напомнить, дорогие друзья, что все-таки <laughs> сегодня не мое личное дело рассматривается. Та ми і так почули і побачили достатньо. Бо поки пропагандисти з оцих своїх блакитних екранів заявляють про загниваючий захід та проблеми в Сполучених Штатах Америки чи там в Європі, самі ж там відпочивають дітей своїх там навчають а от байками про розруху в інших країнах, просто годують громадян Федерації, яким за кордон зась. Бо в них навіть на Росії жити грошей то не вистачає. Що вже казати про цивілізовані країни світу? Тож про це і не тільки далі. Вітаю. Я Інна Набок набокі. Це свіжий огляд російської пропаганди. Бо надто насиченим на цинічні та абсурдні заяви виявився увесь цей тиждень. Бо не встигли фейкомети бункерного оговтатися через приїзд до Києва прем'єр-міністра Великої Британії Кіра Стармера. Отправленный русофобией премьер Великобритании Кер Стармер приехал в Киев. Просто чисто пропагандистский ход. Вот. Он всякие разные придумывает штуки Зеленский, для того, чтобы ну, компенсировать главный вопрос. Вот вступление в Евросоюз и в НАТО, куда их совершенно очевидно не берут. Да? Второе, что касается британцев. Да. британцы понимают, что действительно американцы могут снизить степень своего участия в украинских делах, вот, ну и надо занять их место. И, кстати, они давно этим занимаются. Вот они, например, подвинули и поляков в этом деле, да, и претендуют вообще на роль такого главного, так сказать, оператора по Украине. Вот. И здесь, я думаю, что тоже вот эти вот подписания этих, так сказать, бумажек, видимо, в этом русле рассматривается. А есть ли вообще у Великобритании какие-то ресурсы для того, чтобы такую страну, как Украину, выйти на мой взгляд, нет. На мой взгляд, нет, потому что британская экономика, конечно, сказать, достаточно крупная, вот, но, тем не менее, совсем не такая для того, чтобы, для того, чтобы так сказать, да, Украину тянуть на себе. Как до Киева после Стармера прибыли министр обороны Италии Гвидо Крозетто и глава МЗС Словении Таня Файон. Тож реакция Руперів бункерного не забарилася. Вот когда прекратится этот туризм на банках? Ну, надо отметиться, приезжают, пожалуйста, в Киеве разгуливают. Если это война, то почему, чому, так сказати, стоят Рально? органи управління? Реально. Так я давно этот вопрос, загальна. Як вам? Скажіть, кремлівські щури, схоже, запанікували? Чи вірніше, напишіть у коментарях. Тим часом у Машка Алкашки, тобто Захарової, інше хвилювання. Її чомусь дуже турбує інавгурація новообраного президента США Дональда Трампа. что миллион долларов тут же было отслюнявлено фонд инаугурации Трампа, корпорации, вы знаете, что она признана в России экстремистской, мета, туда входят целый ряд платформ, неинтересно, ну, правда, неинтересно. Это все мелочи, это все политика. Пусть кто-то скажет, что ну как же, посмотрите, какое чудовищное лицемерие. Ну, а куда без него в Штатах? Корпорации Google вот заявили, что с радостью, прямая цитата, с радостью поддерживают инаугурацию Трампа 25 года. Сообщили, что церемонию будут транслировать на платформе YouTube. Разместят ссылку на прямой эфир на главной странице поисковика. Но сделают все, ровным счетом все сделают наоборот, что делали или не делали последние годы. І ще доплатять у нічого понрави щодо платять, то тобто, того, що повністю поміняють свою політику в отношении Трампа і так далі. но ще доплатять обязательно, щоб всім понравилось і всі були довольні. Звісно, не могла не згадати бритка путіністка і про Київ. Але ми ж то знаємо. Захарова як офіційна представниця міністерства закордонних справ Федерації, часто використовує дезінформацію як інструмент пропаганди. Тож, звісно, причини її брехні навіть не треба пояснювати, особливо коли з її рота вилітає ось це Вашингтон і Київ дійсно зв'язки і роблять все для того, щоб прикратить поставки стабільного розумного по ценам качественного російського газу в Європу і розчистити ринок для дорогостоячого американського зжиженого природного газу. От Это одна из э, таких, э, знаете, просто сцепок, э, так сказать, киевского режима и, э, э, так сказать, Белого дома э, на протяжении многих лет. Соответственно, есть основания полагать, что туристическая атака на компрессорную станцию, речь идет о газопроводе «Турецкий поток», это Краснодарский край, 11 января эта атака была совершена, и она была совершена, я еще раз хочу сказать, что есть все основания полагать, что она была осуществлена по наводке Вашингтона. Як бачите, Захарова знову вдається до своїх маніпуляцій, і це для того, щоб підривати довіру до міжнародних організацій чи, приміром, урядів інших країн. І не забувайте, її брехня є частиною системної стратегії російської влади, спрямованої перш за все на зміцнення власних позицій за рахунок дезінформації та маніпуляцій, бо брешуть і спотворюють правду на московських студіях всі. Я ответственно заявляю, у нас лучшее в мире ПВО, и лучше нашей ПВО нет вообще ни у кого. Нету ее сегодня. А то, что иной раз какой-то беспилотник долетает куда-то достаточно глубоко, это, с одной стороны, даже хорошо, потому что мы получаем опыт отражения массированных налетов. <соспитут> ну, кстати, фиц-министры иностранных дел Словакии и Венгрии э, сделали соответствующие заявления по поводу налета Украины на вот эти объекты газотранспортной системы стран НАТО, реально. Ну, то есть они во всяком случае не только российские, но обеспечивают действительно страны НАТО газом. И они напомнили, что подождите, а в соглашении о Евроассоциации Украина же обязалась обеспечивать беспрепятственные транзиты. Она сейчас нарушает то самое соглашение, за которое столько лет боролась. но видите, плевать на самом деле Украине на все эти Соглашення договоренності, якщо це стосується їх, її України обізательств. Серйозно, а хто б казав? Отже, путінські підстилки. Слухайте, а це ж треба ось так: от порушувати міжнародне право, причому регулярно порушувати правила ведення війни та й, взагалі, усі моральні та етичні аспекти, і при цьому так зверхньо і цинічно звинувачувати у цьому Україну, яка виборює своє право на життя. В тот час, як Росія хоче хочу її стерти з лиця земли, або ж окупувати. И в мене є і цьому підтвердження. Харківську область надо готовить к вхождению состав России, как девочку перед брачной ночью, чтобы она когда в койке окажется, уже было поздно. Понимаете? Ее надо ласкать. Тішить ділати подарки, на ушко, що життя в Росії сніби очень хорошо. Готові потрібно Харківську область. Готові потрібно. От тільки ці істоти забули додати, на що вони можуть перетворити наш Харків чи інші окуповані території. Бо скрізь, де ступає нога росіянина, життя виглядає ось так. дом тонка. Раз они провели себе все, да. Баллон, да есть такие дома где вообще ушли под землю люди там чтобы земли первых этажей вот мы другие страны спасаем бомбим а нас в принципе бомбить не надо мы все тут развод вот ванина машина стоит мы сами тут все разбомбили уже в принципе все уже готово разбомбили освободили заходи живи вот так один дом. Вот там они живут. Сейчас я хотела. Один год же я тут шла через дворы вот так вот. Ну чище стало, чище, я давно у них не была. Вот, пожалуйста. Через дворы вот так шла. И как я провалилась же в помойку, я так плакала, помню. Сейчас мы по дороге пошли, а в тот раз я решила вот пойти не по дороге. И я провалилась. Вот, пожалуйста, вот в каше такой ушедший под землю. Канализация течет. Пахнет. Запахи, конечно. Ну, у вас люди пахнет чем сиренью, ландышами. А у нас пахнет канализацией. Как... Не ходи сюда, тут грязно, я сниму иду. Какашки потекли. Я недавно туда вот. провалилась. Крови, да. Вот так вот. Печаль и тоска вообще. депрессивный район, конечно. Ну і контінґен на цьому сьогодні у мене все. Але цього цілком достатньо, щоб вкотре переконатися в тому, що ми з вами, незламні українці, обов'язково маємо вистояти і перемогти. А вони відповісти за всі свої нікчемні слова, цинічні погрози, маніпуляції та злочини. А вам дякую, що дивитеся і допомагаєте руйнувати фейки російської пропаганди. Я ціную ваш зворотній зв'язок і з нетерпінням чекаю на нашу наступну зустріч. Бережіть себе, бережіть Україну, і побачимось.